Удивительно для меня человека с запада, в общем-то, несмотря на то, что я русскоязычный, э, приехал сюда. И я думал, что тут, ну, в общем-то, настроение к армии не такое, как я думал. Э, Во-первых, тут практически все село говорит по-украински, несмотря на то, что это ну, восток. А во-вторых, э, да, тут поддерживают нас и говорят, что мы за Украину, за единую, и, в общем-то... Не хотим видеть тут никаких сепаратистов, и, и ЛНР, и ДНР, и это все для них, в общем-то, чуждо. И это говорят нам, ну, не то, что там один человек, а приходят, говорят. И, в общем-то, когда люди вот тут работают, у них есть, ну, колхоз, они, когда проезжают мимо, там, сигналят нам, машут руками. Ну, то есть, поддержка народа есть, и, в общем-то, на этом очень сильно выезжаем, мы, скажем так. Потому что если бы не поддержка с тыла и вообще в принципе не отношение народа, то, конечно, тут было бы все намного более печально. Люди, которые вообще сюда пошли и на контракт сейчас идут, конкретно сейчас, это ну, чисто из любви к родине. И все. И ну, тот, кто говорит, что это там нет, вы за деньги тут или еще за что-нибудь, это все ложь. Мы тут за родину, мы тут за тех, кто за нами готовил тут стоять до конца.